Toyota GR Yaris приехала к нам со стуком в подвеске и проехал несколько сервисов, никто ничего не может найти, но проблема была банальная. Мы проверили протяжку всех болтов и оказалось, что один из рычагов был просто недокручен. И так тоже бывает, иногда просто замыливается глаз у других мастеров, они уже просто смотрят вроде на одно и то же, перестают видеть проблему, а новые руки и глаза замечают все с первого раза.